Ну чё, дошутились? Маки-то ведь реально выкатили аккумуляторную микроволновую печь. Работает от 40-вольтовых аккумуляторов. Двух 4-амперных аккумуляторов хватает на 12 разогревов еды. Объем 8 литров. Имеет USB разъем для зарядки на 2,4 ампера. На панели расположена кнопка включения, кнопка переключения мощности, электронное табло, кнопка стоп, кнопка старт с регулятором времени. Микроволновка автоматически выключается при большом наклоне и резких движениях. А еще она переключается с режима 500 Вт на 350 после 8 минут беспрерывной работы. Массивная ручка с легкостью поднимает почти 9-килограммовый агрегат. Ну все, теперь ждем аккумуляторную стиральную машину и список хотелок можно закрывать.